Сейчас такой период, когда все болеют гриппом, простудой. Я хочу показать вам, как я готовлю универсальные средства от всех вирусов. Берем обыкновенный лук, отрезаем его с двух сторон, как показано на видео. Берем нож и врезаем лунку. Далее берем зубочистку, прокалываем дырки. Дырок должно быть много, достаточно много. Далее нам нужен стаканчик, подходящий под этот лук, чтобы этот лук поставить на него. И наливаем туда мед. Мед должен быть натуральным. Наливаем так, чтобы лунка полностью у нас закрылась. В течение 2-3 часов у нас через дырочки будет вытекать сок. Это будет наш сироп, который поможет нам от всех видов кашля, бронхита, застаревшего, от гриппа, простуды, от всех вирусов и бактерий. Сироп очень вкусный и сладкий, можно давать детям. Принимать нужно 2-3 раза в день за 20 минут перед едой. Сохраняйте этот рецепт и будьте здоровы. Поделитесь этим рецептом с вашими близкими. Ну и, конечно, подписывайтесь. Дальше будет много полезного.